Усім прывітанне. З вами Алена Васильева и YouTube канал Менавіта онлайн. Сёння с нами Яўген Мурашка, старшыня звязу беларусаў Нямецчыны, палітуцякач, беларускі нацыяналіст. Добрага дня, пан Яўген. Добрый день, Женя. Рада вітать вас. И ваш канал. Это сразу означу, это той глоток поветра, який от мы адчуваем, калі вот с вами сустракаемся. Бо за 31 год это первая наша легальная магчимость высказать то, что мы ведаем, что мы імкнемся зрабіць. Ось. Тому еще раз великий дякую за ваш канал. И он вельми нам сегодня потребен. Очень приятно слышать и чувствую ответственность. Я буду стараться. Хотелось бы обсудить, что происходит сегодня. Я знаю, что и вам хотелось бы обсудить. Тут и партия открылась. Вот пройтись по последним событиям, они удручающие, на мой взгляд. Да? Все, что происходит, партия не открылась. Я оговорилась, партия заявлена о ее предстоящей регистрации. Это партия Бабарика вместе, я об этом делала небольшое видео. Тут же есть высказывания по поводу несостоявшихся выходов белорусов Франа Ковячорки. Тут же есть высказывание Пескова по поводу того, что происходит в Белоруссии, как они хотят с Лукашенко углублять процессы. Ну вот, с чего начнем, Жень? Да все равно. Начнем сначала, так как кажется. Бабарики? Не то, что с Бабарики. Это жаль таким. С чего начнем? Начнем спочатку. Ну что тут? Мы бачим сегодня протяг того спектакля, режиссура якого это Кремль. И я бы не сказал, что это автор сценария Путин. Тут, хутчэй за все, идет змагання за сферу уплыву на постсоветской просторы разных сил. Это, как мы уже бачим, АСПРО и ФСБ. И, может, ИГРУ, Уголовное выведенное управление. То есть Путин, я уже его не разглядываю, это как у нас сейчас Тихановская, говорящая голова, потому что явно, что он себе изменами в Конституцию себе безпеку забеспечил. Финансово, думаю, что он так-то само не будет бедствовать. Хутчэй за все, сейчас ты борзые молодые ястребы, и, может, старые генералы еще, которые имкнутся, опять же, им треба воевать, они другого не могут робить. А воевать они и то, скажем так, можно ли назвать это войнами, потому что с их боку завсёды агрессивные войны. Они николи на своей территории войн не вели, а именно на территории інших стран. Сегодня вот уже читаю, уже российские танки Центральной Африканской Республики спрашивают, чего робят там танки в Африке. Ну, это уже іншая справа. Мы будем говорить про наши події. Значит, той спектакль мы назирали, початок был, как я сказал, с изъявлением Бабича, это была выведка. Он проехал по регионам, проверил, видно, свою законсервированную агентуру, то и сё. Тримали. Я прошу прощения, законсервированную агентуру – это та ФСБшная агентура, которая и на ФСБ, и на КГБ? Так она же завсёды была. Вот скажем так, я нагадаю, 91 год, ГКЧП, так? И мы видим, что были уже списки тех, которые уже рихтовали до знищения, самых активных. Вот. И мог бы я трапить, скажем, по Гомелю, коли коммунисты после того, как ГКЧП кончился, вот, отдали нам ключи от всего, кинули свои, то есть эти районные комитеты, обкамы, райкамы, вот, покинули архивы свои, и там был список, кто был первый, скажем, на знищение.
под номер 1 был Мурашко. Почему не знищили? Скажу. Бо КДБ, як і в Білорусі, як і в інших країнах, були двухуровня подпорядкования. Союзному, скажем так, и мясцовым. И потом мне один гибист сказал, что у них возникли спречки поміж этими двумя структурами, узроўнями. Покуль они позиции высветляли, тут ГКЧП, скажем так, и скончился. Может, если б тяг протягнулся, может, мы с вами сегодня и не размовляли. Уже это, ну, так пошанцевало, скажем. Так вот, почему я напоминаю про Бабича, напомню, что, и почему про агентуру. Ведь тут то же самое, сейчас же мы докладно видим, что когда он был послом, амбассадором, и он был в ранге полковника ФСБ. Теперь, после того, как его сняли и отозвали из Беларуси, и он отрымал чин генерал-полковника и где-то в войсковом ведомстве занимая посаду. Вот что такое Бабич. Тому-то все, я не могу документально паперами доказать, бо это... А чему его отозвали? Ну, не справился. Или, может, выконал уже, может, конкретную задачу он выконал, и все. Потому что каждый амбассадор має свой певный накерунок деятельности. Ведь сам по себе амбассадор – это завсёды КГБист. Почему? Что амбассадор прикрывает деятельность всех агентов, які працуют при амбассаде. Это секретари, там все, это именно больше половины там гибисты. У задачу посла уходить прикрывать тих агентов, які могут спалиться на территории данной краины. Это так было завсёды. Такая у них сфера працы. Ой. Тому Бабич ехал, приехал другой, ну, кажется, процесс пошел. Михаил Сергеевич сказал колись. Что имеем? Осенью 19 года, значит, вот это вот приехала комиссия по подписанию дорожных мап, по интеграции. Я лечу, что это было спроба, проверка на реакцию белорусского громадства, бо процесс практично подписания не завершился, но тут, скажем, вышли, поглядели, как отреагировало громадство. Оно отреагировало, пару северенец, закликал людей, были малолетние, и вы казали, были там удельники этих. Да, я выходила. Да, они были малолетние, я тогда еще сказал, что они критиковал уже тут про себя, что ну ходят туды-сюды, дошли до светофора, становятся. То есть, ну, тем не менее, это было, что подъем, уздым некий был. Но, что цікаво, никто не подтримал. Это кажется о том, что громадство реагировало на таким чином. Значит, в Москве поглядели, что ага, люди на этот раздражальник не отреагировали, значит, можно идти далее. И закидают Сергея Тихановского, который ставил задачу пройтись по тем регионам, по тем слоям, социальным слоям громадства, где не пожадали ходить наши выратовальники народу, лидеры всякие. Они что? Электоральная подія якась, выбор мясцовый, там, іншого уровня, они пикетами только обложат Менск, города, а у глубинку они никуда нога не ступала. То есть люди там были не пуженный край этих людей, глубин, в районных центрах, в селах. И тут является Тихановский, добрый хлопец, такие, из виду ничего, как бы так, может. Вот. Народный. Да, свой доску. Свой доску. Да, кажется, разумные и доступные, главное, для человека речи. И тут же так мне потихоньку сдвигал акцент, кто ж повинен, что так хреново живет. То есть акцент ставился на Уладу, на Лукашенко. Тут ковид навалился опять.
Вот оттуда все и поехало, и пошло. И вот Тихановский, значит, мобилизовал вот эту массу людей, как я Не сказал. проводя никакой связи с Российской Федерацией, Ни, всячески уводя от ніякої. общей системы вопрос. Да, ніякої. Тут Россия на вот и не узгадывалась. Як она и сьогодні не узгадывается, так и тогда. Вот. И это страшно. Потом, когда я в травне раскопал вот это, откуда ноги растут вот этого Тихановского, что стоит за мыту, я одразу забил звоны и пошел публиковать как мог в Фейсбуке. Меня громадство не почуло. Я сразу сказал, что это московский казачок. Сразу, однозначно. Ось. Его закрывают. Закрывают северинца, закрывают Садкевича. Почему этих? Потому что они стали под знамена Тихановского. Ну, раз уже мы бачим, что это Почему это случилось? Жень, давайте вот на этом сакцентируем немножечко внимание. Потому что для меня Паша Северинец – это безусловный герой. Почему была поддержка Тихановского? Ведь они знали, наверняка не могли не знать. Как говорил тот же Коля Автухович в своем посте, который я часто привожу, что не могут не понимать, что это московский проект. Как не понимаю. Почему была поддержка? Потому что Павел Северинец, он заблытався. Потом где-то мелькнуло его выказывание, что он пошел до Тихановского с надеей его перевыховать. Значит, Павел не убачил следы этого. Он, значит, меня не чул. Он не убачил в нем следы московские. А он нашел до его як бы перехал. Что, мол, я пришел, как его... Я говорю, как же тебе не соромно, ты стал под его символ, этот смердючий лапоть, когда поднял Тихановский лапоть, яким треба бить таракана. Вот. Это был не бел-червоный стяг тогда. А он думал, что он... Белые ленточки, московские болотные. Так. Вот. Тому его и закрыли. За Пашей нема ничего. Он никаких заговоров, скажем так, он просто не разобрался. Я уверена в его чистоте, да. Я просто... Что Статкевич, починаючи з 2000-х, для меня он погапон. Мета яка собрать горстку людей, якую пройтись особно, подставить людей, самому сесть, только я не понимаю, где у него твердо, за что он сидит. Статкевич, вот за что он все эти годы сидел. За патриотизм? Нет. И он социалист, он интернационалист, он глобалист, Статкевич, это мне удивляет, но он не националист. И он же назираючий, а социнтерно, назираючий, как в воровском жаргоне, смотрящий есть такой. Так вот он социнтерно, назиральник за странами, за краинами СНД и Северного Кавказа и Молдовы. Вон какая фигура Статкевич. И он сказал, что сегодня эра глобализма, она перешкажает национализм. Вот, пожалуй, это Статкевич. Статкевич сябра Сергея Миронова. Это «Справедливая Россия». Сейчас эти три партии объединялись. Не знаю, как они будут выглядеть аббревиатура, но сейчас три партии объединялись. И он ездил. Вот что такое. Поэтому Статкевича мне не жалко нисколько. Какие партии объединились? Ой, навскидку у меня записано. Российские? Российские партии, менавіта российские. Именно. Потому что выбор уже скоро. Чтобы простоять именно Единой России, они объединяли три, чтобы мощнее это выглядеть. Такой расклад. Ну, Россия, думаю, нас не цікавить. Так вот, протягнул. Значит, в полной мере. Вот. Потом, когда его посадили, выходит на сцену, как я сказал, это спектакль добро поставленный, Тихановская. Нам подали кабету, такую сарамливую, такую заклопоченную лесом детей, и слезу пустила. Люди, они же у нас есть люди, а не кругом люди. Шкода жанчинку, вот, там ее погрожают. И вдруг жанчинка прых, и уже стала чуть ли не хочу поравновывать сведомой Жанны Дары. Ой. Но роль она выконала. Тут суетились
цапкали, обкружили ее, вели ее, она все равно роль играла. Теперь мы бачим, что такое Тихановская. Это уплыв кончился, ажиотаж, бачим протесты спынилися, бо люди вже надокучило ходить без этого туди-сюди, для чего плана нема, ничего нема. Вот. И тут я бачу, что Тихановскую потиху зливают, бо імкліва з'явилася Ольга Карач, плюс активизовался Бабарыка. Это уже наступная серия или акт, який буде на наших глазах разворачиваться. Вот это створение этой партии, где Колесников еще тогда сказал, что мы не ставим самые то переглядывать союзные домовы, их задовольняет, это все, значит, что мы маем. Ну, видимо, все-таки была проведена разведка некая, да? Вот то, что я показывала весной, вернее, показывала сейчас весеннее выступление Бабарика, где он говорит, что 10% национально ориентированных только, да, а остальные будут рады слиянию с Россией. Он має рацию. Но сейчас это не так, Женя, уверена. Нет. Я уверена, что из всего ужаса, который произошел, и слитых протестов, и всего предательства, и пророссийскости структур, тем не менее нация рождается. Нет. Наша задача говорить, да, я но хочу... это не 10%. Я аргументирую, почему я сказал, что так, 10, 15. Угу. Потому что треба разобрать, что такое национализм. Это, как Махатма Ганди сказал, это высший патриотизм, вернее, национализм, это высшая ступень патриотизма. А приклады патриотизма мы с вами видим, бачим на каждом шагу в нашем повседневном житті. Что это такое, объясняю. Патриот – это господар своего дома, своей улицы, своего завода, своей краины. То есть господар, який несе отказность за все, что творится в его хате. Вот мы бачим у дикой природе. Вот лев, волки, они помечают территорию, верно? Вот помечают. Это его владарництво. И он жестко змагается за его, и коли некто придет. Потому что у нас подарок. Так я бы назвал этого льва патриотом. У нас подарок своего дома. А что мы маем хоть в Украине, хоть в Беларуси? Патриот именно... Я казав, что меня вот не треба именовать таким, сяким. Я господар. Просто я господар, отчуваю господаром своей белорусской земли. Я отчуваю отказность за эту, на себя, свою отказность за лёс той земли, которая меня народила. Тому, как пойдете этот белорус нечто боронить и будете ему болеть, коли он николи не был господаром. Он не был господаром, он не уплывал ни на что. И его задача была пойти на працу, отпрацевать, заработать кавалок хлеба, заработать, не кидать прибыток, який пойде в казну у вигляді податков. А там уже те, которые сидят выше этажами, поверхами, и они уже размеркуют, сколько тебе заплатить. Я ведаю, что в Союзе с каждого заробленного рубля мы отрымали 10 копеек. Поэтому мы николи господарами не были. Так пойду ли я, скажем, он там, где как что-то оборонять, бо это же не мое, оно мне не належит. Наша с вами задача вернуть именно право белорусской нации быть господаром властной земли. Если мы это не сделаем, то любой агрессор, вот беру войну в Украине, ведь что она стала огульнонациональной бедой, не стала. Вот. Кто пошел на Донбасс? Пошли те, кто загуртовался на Майдане, это тысячи, першими пошли, безбройные. И они загинул цвет нации украинской. А ведь у Киеве бегали от призыва войска, сидели в кафе, музыку, попсу слухали или что ж там, так.
И их не клопотило, что там гинут, потому что такое же отношение, что и украинцы не стали господарами, а значит и отказными. Ну, здесь не совсем соглашусь. Есть куда идти, но сравнить в степени... Украинцы при всех нюансах – это нация. Мы нет пока. А я не запи, я сказал про Беларусь. Не может быть однородной массы. Понятно, что часть ватничества будет, она сегодня есть везде. Но та пассионарная часть, которая многое решает, в Украине сильна. Как уровень внутренней свободы. У нас его нет пока. Так вот я же почему сказал, что я говорю, что украинцам уже, может, у нас, значит, как бы эти говорят 10-15 отсотков, да? Но Вот. они пока А в не Украине, способны. скажет, в Украине наоборот стало сейчас. Вот сейчас, то есть. А в Беларуси такие соотносины и застались. Разумеете, я тут, как сказал, что такое национализм. Я же говорю, это оно для нас еще не стало именно разумением, что это быть господаром. Разумеется. Какая часть, Жень, сегодня будет поддерживать проект Бабарика, который откровенно не имеет в себе никакого национального начала и готов воспринимать Беларусь в составе там, Российской Федерации, неважно как, вопрос только бизнеса и прочих вещей. Какая часть? Что, изменили ли что-то протесты, но, может, все-таки эта часть уменьшилась? В смысле подтримки... Люди прозревают все-таки. Так нет, подтримка вот этой авантюры, она явно зменшила. Я бачу, что люди уже пишут, ті, які даже не были в политике, они просто по-другому, по-іншому отнеслись, они просто бачили бессенсовность вот этих всех манипуляций, флешмобы и прочее. А коли повстане питання, хто же з этих пойде оборонять Беларусь, я сомневаюсь, тих 300 тысяч, их уже нема. Засталась. Ой. А те, кто потенциально был способен, объявлялись врагами и провокаторами. Так. И лучший цвет нации на сегодняшний день сидит. И сидит по сумасшедшим срокам, а возможно и с еще более страшными последствиями. Это же преступление. Это же я не же не зря 30 жнивня я открытым текстом написал, что я, Мурашко, обвинувачиваю Тихановскую в соуделе, именно в соуделе с режимом в знищении протестного потенциала Беларуси. Все, это кропка, бо ей сидеть разом с Лукашенко, коли прийде час. Ось. Люди этого не почули. Задача выполнена. Кто-то съехал, кто-то сидит, кто-то еще будет сидеть. Лукашенко... Гапоновщину пока так и не раскусили. Так, люди не разумели. И я рад тому, что протесты стишились, потому что будет меньше охвар. Именно. Часто. Это, ой, и это добре. Когда ты кто съехал. Страшно, что депрессия наступит, и то, что мы говорим, знищен протестный потенциал полностью. Он знищен, но протестного потенциала всего было, сколько там отсотков, мы скажем. Основная народная громадство молчало. Тому она заховалась. Именно громадство, именно. Нам потрібно этому остатньому громадству розтлумачити, що яны вирішальники свого льоса. Яны. Вот это вот уход в стачку. Цікаве, є слово забастовка, лишь по-русски. Есть по-белорусски страйк. У них же некая стачка. То есть опошлили само понятие. И вот кабета выходит, вот сегодня, гляжу, долучилась, уходит в стачку. Вот она, побачили мы ее, и она зникла, и уже не знаю, а куда же она пошла. Я говорю, не что, в небыту сходит. Ушла в стачку. Или райком закрыт, все ушли на фронт. То есть все, нема больше. И протягивается перелик санкций, так давайте душить экономику. Пишет Кабет, ой, как чудесно. Сегодня читаю. Что чудесно? Я задал, говорю, а ваш муж не працует там, на том предприятии, какое будут зачинять под санкции. Что нема действительно рынку сбыта, нема
А раз нема ринку збиту, нема прибитку, нема заробку. Я говорю, ваш муж там часом не працує? А коли працує, так завтра він прийде домой і скаже, ну що, жена, сьогодні я вольний, я звольнений. Чи ви здольны вы его прокормить, тримать семью? Под что же вы подписываетесь? Ну, я вижу уже, Жень, возражение, что победа не приходит без вот таких болей и потерь. Но сразу скажу, если бы победа-то не приходит в результате. Так, то есть право. Скажем, если уберем войну в чистом Под санкциями находятся многие государства. Лукашенко давно в системе подавления протестов и зачистки всякого инакомыслия и существует при этом 26 лет. Так все правильно. Так еще раз скажу. Я до этого казалось сейчас скажу, что не треба чекать, покуда Россия развалится. Она, может, еще 100 лет будет стоять тым или іншим виглядом, но она еще заховается. Ну, это умовно. Право тем, что мы должны мацнее, чтобы та же Россия при любом раскладе поглядела, что на Беларусь может не треба лезть, потому что там по зубам отрымаешь, и не кепско. Вот это задача. И только раскрытие глаз и осознание ошибок. И осознание ошибок. Да-да-да, договорю. И осознание ошибок, которые сделаны и делаются сейчас, это вот та борьба за смысл, о которой мы говорим, способна родить истинно национальных лидеров. Не людей, которые пилят гранты, не гапонов, не коллаборантов, а реальных национальных лидеров. Они рождаются с запросом нации. Для этого нация должна приходить к осознанию процесса. И я казав, что громадство живе, не приходячи в притомность. Это мое выказывание было давно. Что люди живут как во сне, они еще не проснулись. Наша задача разбудить. Именно. И показать какая-то сенсы, смыслы. Вот. Тому вот эта спекуляция, что любое, мол, протест, любая подвижка в громадстве без ахвяр, такие же ахвяры асенсорные, которые человек, ведая, что идет на смерть, он знает, то есть он загинет, за ним пойдет другие, и он знает, что ему дойти вот до той высоты, и они пойдут до высоты. А тут же отправили людей никуда, в небыт, идите, чего идти, что там робить, деле чего, это было, и вот это есть профанация, спекуляция, это злочинство с боку тех, кто имкнувся, як бы мовить, взять отказный залез Беларуси. Нет, это идет именно захоп Беларуси, раз вот это вот. Они не могли, ладно, Тихановская, но еще раз подчеркну, не могли фигуры так долго крутящиеся в политике не осознавать, что мирное исключительно хождение, непротивление, соответственно, вечный слив протеста приведет к потерям человеческим и зачистке протестного потенциала. Они не могли это не понимать. Просто не могли. Я скажу своего досвіду, что им это не потребно понимать. Они при любой владе, они завсёды такими были. Ну что, на сегодня все тогда? Продолжим в следующий раз? Да, конечно, потому что, я скажу, я не закликаю хвататься за мечи, за стенгеры, скажем, вот. И хочу сказать, что коли я знаю, что наши передачи и спецслужбы Беларуси так само глядят, цікаво, я больше чем выпил, тому скажу, что справа Автуховича, это с пальца высосанное. И хотел бы сказать тем, кто слухает, отпустите вы, потому что не было теракта. Что там было на самом деле, нет. Но я верю Автуховичу, верю. Я ведаю Майорову, Хундера. За что они? Еще там их 14 человек, по-моему, группу 17. Нема никаких террористов. Отпустите, бо влада вы добре тримаєтесь, хоч і на штиках, но устойлива. Тому навошта нам новые ахвяры. Не треба нам Ковалевых, которого расстреляли, Коновалова, сколько еще ахвяр невинных. И за это с вас просится. Поэтому майте это на увазе. Вы не вечны. Ось.
А зменится влада не сегодня. Вот лёс Пиночета, ну что, судили, его спасло, скажем так, пошанцевало, хоть это цинично, и он помер. То бы сидел, скажем. Так и влада повинна думать, особенно те, кто на самом верху. Отказываться всюду будет. Вот такие. Женя, спасибо. Спасибо. С вами канал Миновито онлайн. Если вам важно, что мы делаем, помогайте нам, делитесь этим видео. Ссылка, по которой нам можно помочь, сразу под этим видео. Становитесь нашими патронами. У нас есть Patreon. Подписывайтесь на наш телеграм-канал. Живе Беларусь! Слава Украине! Пока!